нужно не так уж много. Просто чтобы кто-то был рядом, чтобы меня понимали. Понимали. Неужели это возможно? Опять она! Когда же мы от нее избавимся? Такие, как она, только землю засоряют. Да нам, честным бродягам птицам, жизнь не дают. Ой, Ворон, да что ты бесишься? Что на тебе? Покоя не дает. Пусть сидит тут одна. Нам она вроде бы и не мешает. Ну почти, конечно. Глаза намазали, не спорю. Кошмар какой-то, взглянуть страшно, а так в общем. Да глохни, неуголовная! Язык тебе отрезать, что ли? Ой, да что ты, Ворон? Я же просто так, просто поддержать тебя хотела. Закрой рот, сорока! Эй, ты куда делась? Страшно, что ли? Правильно, бойся меня. Спасите, убивай! Спасите детей, улиц! Мне что, никто не слышит? Помогите! Отрежете когда-нибудь язык, трещотка ты бестолковая. А я-то что? Я ж ничего. Помогите, помогите! Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная ведь. Опять. Почему я не такая, как они? А я ведь даже не знаю, как их зовут. Нет. Уличные клички, конечно, знаю, а вот имена... Правда, я своего-то имени не знаю. А они меня зовут Зверенышем, потому что я не могу говорить. Интересно, я родилась зимой или нет? Наверное, родилась. Иначе почему мама от меня отказалась? А может, она и не отказалась вовсе? Может, она умерла? Может, она меня любила? Ведь откуда-то должен был взять этот медальон. Но почему тогда я ее совсем не помню? Так хочется иметь друга, который бы тебя понимал. Понимал. Какое удивительное слово «понимал». Как хороша бродяга птица. Их много, они вместе. Почему я не такая? Ворон меня по-настоящему ненавидит. Только за что? Что я ему сделала? Но он главарь, его все слушают, кроме орла. Он даже не из банды, но его обожают. Или боятся. Он сильный, гордый. А я? А с другой стороны, лучше вообще молчать, чем болтать столько, сколько болтает сорока. Сколько ворон уже грозится открыть язык, а она все не уймется. А здорово было бы однажды начать говорить. Весь мир бы тогда принадлежал только мне. Стать одной из бродяг птиц. Все, что мне остается, это мечтать. А за это в банду не берут. Здесь же считают меня грязной уродиной. Вот быть бы такой же красивой, как фламинго. Она же такая красивая. Почему я не такая? Они меня презирают за то, что я не могу говорить. Но ведь и надоедливая болтушка сорока это раздражает. Но она с ними. А я вот бы закричать. Птицы-бродяги, я хочу быть с вами. Я такая же, как и вы. Мне невыносимо плохо одной. Да и пигалище что-нибудь бросит в мою сторону. Она хоть и маленькая, но такая язва. Да и дядя тут как тут. Все обо мне вспомнит. Ходячая энциклопедия. Птицы, бродяги. Что ждет нас впереди? Куда идти? Ведь там тупик. Уже не злой. А вот и канарейки прилетели. Их зовут так, потому что они живут в тех домах вместе с родителями. Они домашние птички. Они даже не смотрят в нашу сторону. Ведь мы отбросы. Ну и что дальше-то было? Да ты слушай, а не перебивай. Ну пошла я с ним гулять. Все девчонки свои носы нам вслед поворачивали. А я, представляешь, иду такая. Причесочка, глазки подведены, губки накрашены.
Мини-юбочка, туфельки на каблучках. Мамины, что ли? Ты чё, с Урала? Мне их папа из последней командировки в Европу привез. Последний писк моды. Ну так вот, иду я себе, украдкой смотрю по сторонам. Все аж рты пораскрывали от зависти. А он-то что? Он-то как? А что он? Никого, кроме меня, и не видел. Шел, только на меня и смотрел. Знаешь, как с ним интересно? Он столько всего знает. Всегда есть о чем поговорить с человеком. А мальчишки что сказали? А что мальчишки? Облизывались. Завидовали ему. С какой он идет. А лет-то ему сколько? Намного старше? Ну, как тебе сказать? Года на 3-4. И какой он. О, Господи! Опять это чудище здесь! Взглянуть страшно. Надо же быть такой уродиной, да еще и не мой. Глянь, какие лохмотья! Как бы нам вообще можно появляться на людях? Отойди от нее. Сейчас заразу какую-нибудь подхватишь. Моя мама говорит, что они ночуют в мусорных баках. Представляешь, что потом у нас может быть? Это хоть одна, а те в банде. Сущее наказание жить рядом с такими. Пошли быстрее отсюда. У нее наверняка и вши, и блохи, и еще какая-нибудь гадость. Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная песня наша, туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно. Ну куда же вы? Хоть бы вы посидели тут и почирикали о своих мальчиках. Уже не одна была бы. Да нет, куда мне до них? Мой дел уличные блоки и баки вместе с овшами. Но я же не виновата, что у меня нет постели. Как будто я против. Как будто от этого всего я получаю удовольствие. Впрочем, что это я? Я грязная уличная бродяга, а они? У них есть дом. Они могут себе позволить красивую одежду. Они не думают о том, где бы достать себе еду. Кстати, о еде. Уже желудок свой. Когда я в последний раз ела? Дня 3-4 назад. Удастся ли сегодня поесть? Горизонт, что ждет нас впереди? Куда идти? Ведь там тупик. Уже не злой, а гильотин. Голова летит, но ты любит. Я собираюсь тебя. Эй, ну где вы там? Вас только за смертью посылать. Нашли что-нибудь? А ну, гребите сюда, пока ноги не повыдергивал. Ой, да что ты раскричался-то? Видишь, уже идет. Где добыча? Ничего не нашли, где мы только не были. Да и вообще, что за порядки? Где вот я была? Никто не командует, не кричит. Все делают то, что хотят. И вот райское место. А скажи, пожалуйста, драгоценная сорока, чего от тебя черти унесли из этого распрекрасного места? А то очаровательная фламинго, что я птица Я летаю там, где хочу. Я ем то, что хочу. А обитаю я там, где хочу. И где птичек не спрашиваю. Ах ты, курица общипанная, я тебя покричу на меня. Сейчас без последних лохмотьев останешься. Сама курица! На голове-то 3 волосины, а распустила мутагриву! Сейчас не останется! Молчать! Всем встать и слушать меня! Здесь порядок устанавливаю я! Я закон! Все ясно! Повторяйте! Здесь порядки устанавливаешь ты!
закон. Кто это ты? Здесь порядки устанавливает ворон. Ворон закон. Вот так-то лучше. Кого это не устраивает, уж проваливать отсюда. Иначе ноги выдерну. Еще раз что-нибудь подобное. Лети всем. Фламинго, тебе права голоса никто не давал. А тебя, сорока, я предупреждаю в первый и последний раз. За своей свободой можешь катиться отсюда на все 4 стороны. А пока ты здесь, ты полностью подчиняешься мне и выполняешь все мои приказы. Ясно? Не слышу. Ясно. А теперь я слушаю ваш отчет о проделанной работе. Ой, черт. Где мы только не были. Где мы только не ходили, чтобы достать еду. Короче говоря, еды нет. Птицы, встать и слушать меня. Жрать сегодня будет нечего. И нечего сразу смотреть на меня голодными глазами. Сам есть хочу. Опять сорока. Чуть что, сразу сорока. А я тут при чем? То хожу не так, то смотрю. Скоро же дышать не так буду. Накинулись опять на меня, бедную. Ой, замолчи. А я ж ничего. Меня не видно и не слышно. И я никому никаких проблем не создаю. Всегда даю банде все, что у меня есть. Да что ты лопочешь? А у кого под ящиком горбушка хлеба лежит? Что? Какая такая горбушка? Дядя, иди неси ее сюда. Если брешь под показа собака, ноги выдерну. Ну, сорока, ну моли, чтобы это оказалось неправдой. Вот она, говорю же прячет, значит прячет. Успокойся. А ты, хапуга такая, у кого воруешь? У себя же воруешь? Что замолчал-то? Неужели ты уже молчать умеешь? Скажу. А меня на медальон уложила. Какой медальон? Золотой. Где взяла? Боялся. Честно обижаться золотую. Я не ворую. А знаешь ли ты, уважаемая сорока, что 3 дня назад я имел дурость потерять свой медальон. Чуешь, чей медальон ты отменял? За засохшую горбушку. Ай, больно же. А я сколько твердил, что этот выступ надо чем-нибудь заложить. Но нет, куда нам? Уже только чужие медальоновские горбушки менять умеем. А кто-нибудь однажды голову себе расшибет. Каюсь, Ворон, каюсь. Так есть хотелось, чтоб прям терпёж было. В общем, медальон ты мне должна вернуть. По нему я смогу узнать очень дорогого мне человека. Вернешь — прощена. Клянусь, верну. Чего расселись? Вы меня вообще сегодня кормить собираетесь или нет? Жрать хочу! О, еще одна пискля явилась. Нечего мне тебе дать есть. Иди вон, у этих спрашивай. Они ничего не добыли. Как? Дядя, ты для меня, маленькой бедной пигалицы, ничего не нашел? Да уж, бедный. Молчать! Дядя, я ведь жрать хочу! Как ничего, а горбушка сороки? Какая горбушка? А знаешь, дядя, почему тебя так прозвали? Даже не столько, потому что стучишь без конца на своих же. Только потому, что ты ляпаешь вещи, не подумавшие. Ну, Ворон, ну дай, пожалуйста, горбушку. Ужасно жрать хочется. На, возьми, только отстань. Век не забуду. Спасибо тебе, Ворон. Нет. Ну нет. Ну что за порядки в этой банде? Везде всю добычу пополам делят. А здесь явилась какая-то и ей все дали. Ой, а это кто рот раскрыл? Прям беспредел какой-то. Молчать! Тебя опять что-то не устраивает. Все меня устраивает. Ой, вкусная была горбушка, но жрать я все равно хочу.
все жрать и жрать. Ты вообще про еды думать можешь? Взяла бы, что ли? Газеты почитала. Вон там. Я их стопкой сложил. Газет ты сыт не будешь. Сорока вон, какая деловая. А все почему? Потому что сытая. А я жрать хочу. Да только твоя сорока в людях так и не научилась разбираться. Знаешь, кто тут недавно вычитал? Человек — это звучит гордо. Вещь. Ну куда тебе до этого? Да уж, куда мне до этого? Я жрать хочу. Человек, ты в опять из того повода ничего. Золотые слова. Так что, ворон, вали искать мне еду. Ах ты, зараза мелкая! Ноги повыдергиваю! Кому указываешь? Оставь ее. Какие люди? Спросить забыли. Оставь ее. Не лезь, не твоего ума дело. Оставь ее, я сказал. Ты мне еще и указывать начнешь. Вот еще. Слишком много чести. Кому? Тебе. Аллах! Подставляй. Что случилось? Укусил кто-то. Фламинго, посмотри. И вообще аккуратнее. По-моему, вы отвлеклись. Ужасно хочется жрать. Кто-то, по-моему, уже уговорил целую горбушку. А кого-то, по-моему, не спрашивали. Молчать, гусыня. Сколько можно молчать? Она уже просто невыносима. Зачем ты позволил ей жить с нами, ворон? Уж лучше бы звереныш к себе взять. Вроде бы своя, да и молчит. Своими замечаниями не достает. Закрыла бы ты рот, Фламинго. Я сам буду решать, кого брать, а кого нет. Если ты, конечно, позволишь. А об этом уж вообще не заикайся. Терпеть не могу беспомощность, да еще и показную. Да с чего ты взял, что она показная? Ворует та девочка, не меньше нашего. А у нее выбор, что ли, есть? Что ты вообще взъелся на нее? Не лезь, не твоего ума дело. Тогда придержи свое мнение при себе. Ты мне опять пытаешься указывать. Ничего и не указываю. Это ты у нас. Указать. Просто звереныша не трожь. А меня когда-нибудь у меня... Я, конечно, понимаю, что все чрезвычайно важно. Но смею вам напомнить, господа бродяги, что я ужасно хочу жрать. Именно о еде я и пришел сюда поговорить. Ворон, тут неподалеку привезли яблоки на продажу. Скоро стемнеет, и около них останется только 2 сторожа. Одному мне не справиться, а вместе несколько ящиков точно везем. Что ты по этому поводу думаешь? Идея хорошая. Пойдем. Пойдем! Тебя не спрашивают. Пойдем, конечно. Ну пошли. Ждали отсюда по дороге. Улетай на крыльях ветра, ты край родной, родная песня наша, туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою. Слушай, а он ничего не подумает, если я приглашу его к себе на день рождения? Не знаю, тебе виднее. А ты была у него на дне рождения? В том-то и дело, что нет. А если была бы, что подарила бы? Ой, не поверишь. Я даже не знаю. Что главное, знаешь, что сделать? Получилось бы интересно. А что бы ты хотела, чтобы он тебе подарил? Белые розы. Ничего себе заявочки. И много? По количеству лет. Уба, не дура.
будто ни разу не воровала. Ну что со мной случится? Не ворон, а гусь какой-то. О, а это что за два чучела прилетели? Кто из нас тут чучело, еще неизвестно. Это тебе неизвестно, потому что ты в зеркало давно не смотрела. Так кто ты такая, чтобы нам указывать? Раскудахнулись курицы. Ладно, о чем базар-то? Небось о мальчиках. Хотите, я тоже с вами потреплюсь. Вот взять, например, ворона. Чем не жених? Эй, гусыня, ты чего руку скидываешь? Пришла ко мне домой. Так еще и порядки свои наводишь. А ты, аж песню черепаха тортила. Упадешь, голова отвалится. На чем очки носить будешь? Ой, что-то я притомилась. А может, ты покатаешь меня, большая черепаха? Не хочешь? Ну, как хочешь. Да вы, девчата, канареечки, не стесняйтесь. Скоро яблочки принесут. Будет что пожрать. Чур! Самый большой кусок мне. Какие яблочки? Откуда? Сдается мне, бродяги собрались яблоки украсть. Посмотрим, в чем дело. Ворон меня увидит. Что случилось? Да шут его знает. Что случилось? Мне кто-нибудь скажет, что случилось? Теперь уже ничего страшного. Орел, что случилось? Да я сам ничего не понимаю. Все шло как по маслу. Выносим последний ящик, и на тебе, пожалуйста. Сторожа с ножами на нас полезли. Сороку вон чуть ли не прирезали. Ворона швырнула его. Больно, между прочим. Зато бесплатно и действенно. В общем, ему плечо порезали. Как они могли узнать? Как будто предупредил кто-то. Стоять! Ты что-то знаешь? Нет. Говори! Да ничего я не знаю. Ты понимаешь, что я устал? Говори! А ты меня не убьешь? Как ты себе это представляешь? В общем, тут были канарейки. Ну, я проболталась. Я не специально, ворон. Правда. Так это они предупредили? Вот зараза, ноги повыдергиваю. Если ты всем, кому обещал, выдернешь ноги, то на земле останутся одни колени. Ладно, с тобой мелочно. Я потом разберусь. Но только плечо заживет. Ну, это когда еще будет. Не сегодня, и ладно. А пока дайте мне, пожалуйста, пожрать. Да, Скромство, ты точно не умрешь. Ладно, иди бери в ящики. Только подряд все бери, а не выбирай. Я тебя слушаю. Слушай, я тебя когда-нибудь подводила? Правду сказать? Или так, чтобы не обидеть? Ранила. Слушай, верни мне медальон. Какой медальон? Не издевайся. Ну, тот самый, который тебе за горбушку отдала. Не, а вот этого момента поподробнее. Ну, я просто еды на него отдам. Эго тебе хвост этим медальоном прищемило. Аж целую порцию. Ну, просто понимаешь, я его нашла, а теперь отыскался его хозяин. Да тебе только в ищейках служить. То медальон, то хозяин. Глумишься? Глумись! Только хозяин этого медальона грозится убить меня, если медальон не верну. И что-то мне подсказывает, что этот хозяин наш очень хороший знакомый. Ну, орел! Так или не так? Да так, блин, так. Это я сегодня здорово зашел. Колись,
Откуда он у тебя? Не твоего ума дело. Просто верни. Ну раз не моего ума дело, я пошел. Сорока, порцию гони. А медальон? Я вам не пидорица. Меня горбушкой не задобришь. Я пошел. Ладно, только не понимаю, нафига тебе это надо? Каждый сходит с ума по-своему. В общем, этот медальон из моей прошлой жизни. Когда-то я жил с мамой дома, а потом у меня появилась сестра. Только вот маме становилось все хуже и хуже. Прямо перед смертью она надела на нас одинаковый медальон, чтобы мы не потерялись. А потом начался кошмар. Меня определили в один детский дом, а сестру в другой. Я сбежал, нашел их. И место мы вроде бы себе нашли. Только она маленькая уже совсем была. Я ушел за едой, вернулся, а ее нет. То ли сама куда-то потопала, то ли ее увели. Я знаю только одно. У нее такой же медальон. Блин, счастливый ты. Ну, здоров. Просто я родился на улице. И другой жизни я не знаю. А тут, сам понимаешь, выживаю. Что ты тогда держишься одиночкой? Приходи ко мне. А нафига? Привяжусь к ним, и как потом расставаться? Лучше всегда одному. Кстати, а сестру ты пробовал искать? А то, мне кажется, она жива. Но найти я не могу. Найдешь. Знаю. Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная песня наша, туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою. Вот, еще один день прошел, как я ничего не ела. Скоро кидаться на людей начну от голода. Где бы достать поесть? Может, в бродяг птиц найдется что-нибудь лишнее? Хотя что такое лишнее? Там, где их пигалицы, лишнего не бывает. Но это хотя бы какой-то шанс поесть. Горизонт, что ждет нас впереди? Куда идти? Ведь там тупик. Уже не злой, накинуть тело. Голова летит, внутри убит. Я собираюсь тебя по частям. После того, как накричал стада. Тетрадь с прошлым я полистал. И мне резко печально стало. Решил меня напугать. Что ж, попробуй. Все равно себе лишний кусок сложил. А то у нас все для пигалицы. Как будто все остальные есть не хотят. По 4 яблочка каждому. Еще добавок дай 2 за медальон. И ему да одну за горбушку. И это после 2 дней голодовки. А пигалицы аж 6 штук. Так она еще и мою горбушку срезала. Ну нет, я теперь так наемся и про запас наберу. Сорока, ты что делаешь? Али погромче. Не видишь, яблоки ворую. Ты в своем уме? Тебя за это ворон задушит. Нифига! Если, конечно, ты не проболтаешься. Пойдем. Поможешь мне сказать, что надежно. Потому что их нет, сказка
на прогулку, и мы совсем одни, и нам трудно. Из наших жизней плетется паутина, и мы должны идти. Ну и как? Я его пригласила. Сказал, что придет. Кстати, намекнула, что хочу получить в подарок. А как он отреагировал-то? Как он мог отреагировать? Знаешь, он где-то подрался. Наверное, из-за меня. У него правое плечо ножом порезано. А ты что? А что я? Так и должно быть. Разве нет? Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная песня наша. Туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою. Пока не вернулся ворон, не набежать. Вдруг он узнает правду. Кстати, в последнее время он стал слишком часто отлучаться. Интересно, что происходит? Тебе интересно? А мне ни капельки. Пусть делает, что хочет, лишь бы до меня ему дела не было. Ох, рискуешь ты, сорока, здорово рискуешь. Мы все рискуем, когда появляемся на этот свет. Ой, не прикидывайся, а если вор узнает, что это ты яблоки стырил, а свалила на звереныша? Для этого я и бегу. Только пообещай мне несколько дней не говорить ему правду. А потом делай, что хочешь. Процент? Для тела не наглей. Ладно, я пойду. Хорошо. Яблоки тебя устроят. Сколько? 3. Буду я еще молчать, за Ладно. Пошли. Помогать. себя. Что здесь произошло ночью? Звереныш у нас яблоки украл. Кто? Звереныш. С чего вы взяли? Сорока видела. Вы им поверили? Да какая разница, брала она яблоки или нет? Кто-то же должен быть крайним. Да, почему тогда не звереныш? Все равно ворон на нее зуб имел. Да подаст еще и за это. В любом случае, нечего было сюда являться. Уж это мы все видели. Да мало ли зачем она сюда приходила. Может, еды хотела у вас попросить. Еды у нас пусть свою раздобудет, а попрошайничать каждый гораздо. Кстати, а как бы она это сделала? Промычала бы или проквакала? Какие же вы... Какие? Здесь по-другому нельзя. Заживо сожрут. Что нельзя? Людьми оставаться? Да подавись своими яблоками. Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная песня наша. Туда, где мы тебя свободно пели, где было так привольно нам с тобою. А что тут Орел делал? Звереныша защищал. Не верит, что у Бога у нас яблоки
кончиками пальцев чувствую, что что-то знаешь. Интересно, а если начать его душить, он скажет правду или нет? Фламинго, в чем дело? Ворон, он что-то знает про кражу. Давай я заставлю его все сказать. Успокойтесь. Знает он ровно столько, сколько и мы. Я вот приукрал эту тварь. Вот он толкнул и сразу разбираться. Мир проснулся этим утром. Он сгорел только угли. Бог отправился на прогулку, и мы совсем одни, и нам трудно. Ну в чем я опять виновата? Ведь ничего же не сделала. А в ответ пусть бы кто-нибудь поддержал. А то так и умру одна. Господи, ну хоть раз услышь ты меня и помоги. Зеленый, что здесь? Иди сюда. Ты одна? Ты что, всегда одна? Да как ты с ума-то еще не сошла? Хотя нет, наверное, сошла. Какой черт ты вчера к бродягам ходила? Ты хотела есть? Почему ты не пришла ко мне? Я ведь просто не могу тебя ненавидеть. Посмотри, какое небо сегодня. Удивительно, правда? Вроде бы даже грязь, а небо. Это ты вчера брала яблоки у бродяг? Нет. Точно. Тогда они должны знать правду. Пойдем. Не бойся. Ворон не тронет тебя. Он не такой, каким хочет казаться. Просто ему пришлось очень трудно. Вот он и обозлился на весь свет. А теперь ищет виноват. Пойдем. О, ты что тут? Защитника добиваешься? Просто не хочу быть на тебя похожей. Ты ее специально сюда привел. Погоди. Она не брала яблоко. Это она сама сказала? Так она еще и говорить умеет. Да не трожь ты ее. Ты что тут? Ты цепочку порвала. Нет, на месте. Это ее. Посмотри. Откуда? У нее на шее. Это он? Это твой медальон? Да, Он всегда был у тебя? да. А она всегда была рядом. Прячу только сердце. Главного глазами не увидишь. Ты моя сестра? Я? Да, девочка, да. Я потеряла тебя так давно. Ты та, ради которой я продолжал жить. Только не бросай меня сейчас. Оказывается, он все-таки есть. Спасибо. Ты бредишь. Нет, просто теперь у меня есть ты. И я могу говорить. Я ведь тебе нужна. Почему ты молчал? Когда ты научилась говорить? Наконец-то заметила. Это ты у нас яблоки воровал. Я не бралась. Кто тогда это сделал? Это сорока. Я. Не надо. Главное, мы вместе. Ты же знаешь, как меня зовут. Тебя зовут Вера. В это стоило верить.
Спасибо всем, кто участвовали в Лесбийском клубе и спектакль «Звереныш». До новых встреч, дорогие друзья. Всем спасибо.